Каждый год детишки делают скульптуры на Масленицу. Смотрите, какая красота. Завтра Масленица. Украшают все. Вот такие вот смешные фигурки. Детишки налепили. Завтра будет шумно, много народу. А я сегодня еще гуляю. Завтра приду. Обязательно. На улице тепло, все тает. Вот гора, на которую установят Масленицу. Красота какая. Смотришки. Такое вот детское творчество. Детишки развлекались. Классно. Что ж, завтра придем на праздник. А я хожу. Шумят, ругаются, гнезда делят. Да, грачики прилетели, вон какие ветки таскают огромные. Ничего себе, ремонтируют свои гнездышки, занимают места.